Добрый вечер. Меня зовут Елена, и я приглашаю вас прослушать черногорскую сказку перед сном «Младший брат». Слушать сказки для сна можно в удобном аудиоформате в моем телеграм-канале без замедления VPN и рекламы. Ссылку на него вы найдете в описании под этим видео или в описании канала. Я желаю вам крепких, сладких снов. Было у царя 6 детей, 3 сына, 3 дочери. Сыновья молодец к молодцу, дочери красавицы, одна другой краше. Состарился царь, пришла пора ему умирать. Созвал он своих сыновей и сказал: «Вырастил я вас храбрыми и сильными. Живите, как знаете, я за вас не боюсь. А вот дочерей моих хотел я сам отдать замуж, да не успел. Вы еще молоды, выбрать им мужей не сумеете. Так послушайте мое отцовское слово. Выдайте сестер за того, кто первый посватается. Что им суждено, то и будет». Тут старый царь закрыл глаза и вздохнул в последний раз. С честью похоронили царя, и в первую же ночь вот что случилось. Затрясся дворец от стука и грома, сами собой растворились двери, и раздался чей-то голос: «Сватаю вашу старшую сестру, беру ее в жены». «Покажись сначала», — сказал старший брат. «Не можем мы отдать сестру неведомо за кого», — сказал средний. А младший брат ничего не сказал. Взял старшую сестру за руку и с поклоном подвел к порогу. Будто вихрь прошумел в ночи, будто буря пронеслась. И вот уже нет на пороге красавицы. 3 дня прошло, 2 ночи миновало, а на 3-ю ночь загремел гром, заблистали молнии, сами собой двери распахнулись. «Среднюю вашу сестру хочу назвать женой», — сказал чей-то голос. «Да ты кто такой?» — закричал старший брат. «Куда нашу сестру уведешь?» — спросил средний. А младший говорит: «Что вы, братья, или позабыли отцов наказ?» Взял сестру за руку, к порогу подвел. «Будь счастлива», — сказал. Умолк гром, и молнии больше не сверкают, а средняя сестра исчезла, будто не бывало. «Ну уж младшую-то мы не отдадим», — толкуют меж собой старшие царевичи. Да вышло не так, как они решили. И за этой сестрой явился неведомо кто, неведомо откуда. В ту ночь крепко заснули старшие братья, и бури не слышали, и молнии их не разбудили. А утром просыпаются, зовут сестру, а младший царевич говорит: «Ушла наша любимица, унес ее жених, что к ней после полуночи посватался». «Как же ты ее отпустил?» — закричали старшие царевичи. «Пойдем хоть след ее поищем, может, узнаем, в какую сторону унес ее тот неведомый». Выбежали они из дворца, увидели поваленный вековой дуб, а больше ничего не нашли, ни следа, ни знака. Заскучали братья без сестер-красавиц, тихо во дворце, не услышишь веселого девичьего смеха, песенки звонкой. Поскучали старшие царевичи и женились. «Женись и ты», — говорят младшему брату. А тот отвечает: «Молодой я жениться, мне еще охота по свету побродить, другие края повидать, а может и сестер где повстречаю». Решил он быстро, собрался еще быстрее.
Меч к поясу привесил, сумку с едой через плечо перекинул, попрощался с братьями и молодыми невестками и отправился в путь. Шел плодородными долинами, зелеными холмами, много людей повидал, много рассказов наслушался. А однажды застала его ночь высоко в горах. Присел он у нагретого солнцем камня и задремал. Долго ли спал или недолго, а проснулся от холода. Камень остыл, роса на траву пала, темно кругом, хоть глаза выколи. Только вдали, в ночной мгле, что-то мерцает. То ли звездочка низко спустилась, то ли чей-то костер на соседней горе пылает. Пошел царевич на огонек. Подходит поближе. Точно, костер. Горит тот костер в пещере, а вокруг огня сидят 9 великанов-людоедов, жареное мясо едят. Испугался царевич, однако виду не подал. Зашел в пещеру и говорит: «Эгей, наконец-то я друзей встретил». «Коли мы тебе друзья, так и ты нам друг», — отвечают великаны. «Садись с нами, поужинай». «Да я сыт», — отнекивается царевич, а сам думает: «Ну так это человечина, людоеды же они, по всему видно». «А разве так между друзьями ведется?» — сказал один великан. «Никак ты нашей едой брезгуешь», — сказал второй. «Покажи на деле, кто ты таков», — закричал третий. Что тут скажешь? Пришлось царевичу сесть к костру 10-м. Великаны-людоеды едят мясо, похваливают, царевичу лучшие куски отрезают. А царевич, бедняга, отодвинулся в уголок, где от огня свету поменьше. Угощение ко рту подносит, сам не ест, под камень прячет. Насытились великаны и говорят царевичу: «Едок ты, видать, неплохой. Посмотрим, какой из тебя охотник. У нас тут место для охоты хорошее, и недалеко, и дичи много». Смекнул царевич, какова у людоедов дичь, а отказаться нельзя. С такими друзьями шутки плохи. Сдерут шкуру, а самого зажарят. Вот и вся дружба. «Ладно, пойдем», — сказал царевич. Шли недолго, только через гору перевалили и оказались под стенами престольного града. Окованные железом ворота на запоре, зубчатые стены высокие. Даже великанам не влезть, да видно им не впервой. Старший великан вывернул с корнями 2 вековые ели, приставил одну к стене так, что верхушка с зубцами сравнялась. «Лезь», — говорит царевичу, на стену. Ну, царевич и влез. А великаны снизу вторую ель подают, приказывают: «Тащи ее через стену, на ту сторону перекидывай, мы по ней спустимся». «Втащить-то пустяки», — отвечает им сверху царевич. «И перекинуть незадача. Да не хочу смолой пачкаться, руки иголками колоть». «Эх ты, неженка белоручка», — стыдят его великаны. «Смотри, как настоящий людоед делает». Один полез, перекинул ель и спускаться начал. Тут царевич вытащил меч из ножен, размахнулся и отсек голову великану. «Первый уже там!» — закричал. «Следующему черед!» Второй взобрался на стену, только принялся спускаться, да свалился вниз без головы. Третий, 4-й, 5-й. Со всеми 9 царевич расправился. Потом спустился по ели и пошел в город. Идет, смотрит. В домах все ставни на окнах наглухо закрыты, все двери заперты. Только высоко в дворцовой башне окошко светится.
Ну, царевич и решил в это окошко заглянуть. Полез на башню, за выступы цепляется, в трещины меж камнями ногу ставит. 10 раз чуть не упал, а все-таки добрался до окошка. Видит, на широком ложе спит девушка красоты неописанной. Черные волосы по подушке разметались, лицо белое, ресницы длинные, на щеки полукружием тень бросают. Полюбовался девушкой царевич и собрался было вниз спускаться, да увидел, что по стене ползет огромный скорпион, все ближе и ближе к изголовью. Вот-вот красавицу ужалит. Открыл царевич окошко, спрыгнул в комнату и пригвоздил своим мечом скорпиона к стене. У девушки только ресницы дрогнули. Вздохнула она, но не проснулась. Тут царевич заклял свой меч, так сказал: «Никому в руки не давайся. Я тебе хозяин, я тебя и вытащу». Каким путем пришел, таким и ушел. К той поре уже и рассвело. Едва ступил царевич на твердую землю, открылась в ограде дворцового сада калитка, и вышел оттуда человек. Присмотрелся царевич, это сам король. Тут уж никак не ошибешься. И одежда на нем золотом шитая, и корона на голове, а лицо грустное-прегрустное. Король увидел царевича и обрадовался. «Здравствуй, — говорит, — милый мой подданный. Видно, ты смел, что в такой ранний час на улице показался». «Спасибо, ваше королевское величество, на добром слове. Но я не ваш подданный. Я из чужой страны, из другого царства, государства, и чего бояться надобно, не знаю». Заплакал король в ответ. Беда пришла в мой город. Жизнь в нем кипела, как в муравейнике. Теперь опустело все, будто вымерло. Великаны-людоеды к нам повадились, многих погубили. А кто уцелел, те сидят за запорами, носа на улицу не кажут. Утешьтесь, ваше королевское величество. Эта гроза миновала, эта туча прошла, сказал царевич, и повел короля к городской стене, где лежали 9 великанов, 9 отрубленных голов. Король так и всплеснул руками. «Слава тому, кто это сделал! Как бы мне того храбреца узнать?» «И ходить далеко не надо, — отвечает царевич. Он перед вами». Не поверил король. «Где тебе одному справиться? Да и меча у тебя нет». Только сказал, бегут придворные, кричат, друг друга перебивают. «Чудеса, ваша светлость! Преогромный скорпион чуть вашу дочь не ужалил, к самому ее изголовью подобрался. А кто-то пригвоздил его мечом, и ни один человек этот меч из стены вытащить не может». «Вот, ваше королевское величество, где мой меч», — сказал царевич. «Ну, коли меч твой, так вытащи его, тогда поверю, что ты людоедов убил». Вошел царевич в спальню королевны, а королевна увидела его, так и зарумянилась, словно утренняя зорька. Царевич протянул руку к мечу, рукоять будто сама ему на ладонь легла. «Теперь верю, что и впрямь ты этому мечу хозяин. Двойную награду ты заслужил. Город от людоедов спас, и мою единственную дочь от лютой смерти уберег. Обещался я руку королевны отдать тому, кто великанов победит, и готов мое слово выполнить. Только не хочу никого преневолить. Спроси ее сердце, спроси свое сердце. Как решите, так и будет». «Мне драгоценней награды не надо, — сказал царевич. И отец мой, что был мудрым царем,
Лучшей невесты мне бы не пожелал. Лишь бы королевна на меня ласково взглянула. А королевна взмахнула длинными ресницами, глянула на царевича и руку ему подала. За свадьбой дело не стало. Весело и пышно ее справили. Не каждый же день королевскую дочь замуж выдают. Счастливо зажили молодые во дворце. Одно печалило царевича — сестер не нашел. Каково им живется, не разузнал. Да как оставишь любимую жену? Однажды собрался король на охоту. Позвал молодого зятя, отдал ему связку ключей и сказал: «На эти дни оставляю тебя за себя, будь хозяином во дворце. Вот тебе все ключи, какие хочешь двери открывай, в какие хочешь кладовые заходи, только в темницу не спускайся, кованую решетку не отпирай». Уехал король со свитой, день прошел и второй миновал. На третий день захотелось царевичу посмотреть, какой ключ от какой комнаты. Весь дворец обошел, любовался драгоценными каменями в кладовых, оружие в оружейных палатах к руке примерял. Остался у него под вечер неиспытанным один единственный ключ от той самой двери, что тесть король не велел отпирать. «Чего мне бояться?» — подумал царевич. «Молод я, силен и не глуп. Много чего успел на свете повидать. Посмотрю я королевскую темницу». Спустился по крутой лестнице и отпер тяжелую чугунную дверь. Посреди темницы каменный столб, а к столбу прикован человек, не человек, а, пожалуй, человек, только видом страшен. Худой, желтый, иссохший, будто осенний лист. На шее железный ошейник, руки и ноги тяжелыми цепями опутаны. Хотел царевич опять двери запереть, но тут узник заговорил, словно ржавое железо заскрипело. «Войди, человек». «Незачем мне входить», — отвечает царевич. «Помочь я тебе не могу, ты не мой узник. Если войдешь, подарю я тебе еще одну жизнь. 2 жизни проживешь». «Цена немалая», — подумал царевич, и переступил порог темницы. «Напои меня, человек», — сказал узник, — «еще жизнь от меня получишь». Смотрит царевич. Из стены темницы бежит по золотому желобу вода в золотое корыто. Рядом стоит золотой кувшин, а тому закованному до воды никак не дотянуться. Ну, царевич наполнил кувшин и напоил узника. Вот диво, пьет тот, и с каждым глотком словно силы набирается. Расправились плечи, костлявые руки толще стали, согнутая шея распрямилась. «Теперь вылей на меня кувшин воды, освежи голову», — сказал узник, — «и дам я тебе сверх тех 2 жизней 3». Послушался царевич, полный кувшин воды ему на голову вылил. Вмиг спали цепи с узника, захохотал он, будто бой колокола под сводами раздался. «Вот спасибо тебе», — прогремел. «Только знай, глупец, баш-челик за добро всегда злом платит. Такой у меня обычай, я его не менял и менять не буду. А твоя жена мне давно приглянулась, так уж не обессудь, теперь она не твоя, а моя». Тут одним пальцем он сломал решетку в окне и вылетел вон. Испугался царевич не за себя, а за молодую жену и побежал в ее покое. Да поздно, нет нигде королевны. «Что я натворил?» — воскликнул царевич и горько заплакал.
Вдруг слышит, трубят охотничьи рога, собаки лают. Это вернулся с охоты его тесть. Царевич бросился навстречу, пал ему в ноги и во всем повинился. «Пойду искать свою жену, твою дочь», — сказал. «Куда бы ни унес ее злодей, найду ее, вырву из его лап». Покачал головой король и заговорил. «Раньше надо было меня слушаться. Не победить тебе, Башчелика. Дочери у меня не стало, и ты пропадешь. Я стар, кому оставлю королевство? Без моей любимой жены мне никакое королевство не нужно. Не удерживай меня», — ответил царевич. Вывел из конюшни вороного коня, взял свой меч и тронулся в путь. На восход солнца коня повернул. Ехал и заехал в горы. Теснятся уступами скалы, глухо кругом. Видно, нога человека сюда не ступала. И вдруг услышал царевич вороний грай. Посмотрел вверх и увидел на высоком утесе каменный замок. «Зайду, расспрошу», — подумал царевич. «Может, там знают, где Башчелика искать». Оставил коня, чтоб пасся на чахлой траве, и поднялся на утес. Нес он с собой тяжелое горе, а встретил радость. Выбежала из замка его старшая сестра, обнимает, целует, ведет в сводчатые палаты. Только усадила за стол, послышался свист крыльев, шум ветра. Испугалась, побледнела сестра. «Ох, милый брат, это мой муж, царь Воронов домой возвращается. Со мной он добрый и ласковый, а вот как тебя встретит, неведомо. Давай я тебя пока спрячу». Увела царевича в дальнюю комнату, сама к мужу вышла. Ворон вороном порог переступил, человечий облик принял. Сделался статным красавцем в плаще из черных вороньих перьев. «Эй, женушка, пахнет тут людским духом», — сказал. «Не знаю, муж мой любимый, верно, ты по свету летал, сам набрался людского духа и сюда принес». Подала она мужу обед, потчует и спрашивает: «Скажи, что бы ты сделал, если бы мои братья сюда в гости пришли, меня навестили?» «Старшему и среднему глаза бы выклевал, а младшего бы рядом с собой посадил». «Ну так сажай нежданного гостя», — сказала Воронова жена и вывела брата. Попировали на радостях, потом царевич рассказал, куда и зачем путь держит. Нахмурился, опечалился царь Воронов. «Твой враг, мой враг. Только не совладать ни мне, ни тебе с Башчеликом. Бился я с ним день и ночь. Ему не поддался и победы не одержал. Лучше возвращайся домой, я тебе золото и серебра дам». «Нет», — сказал царевич, — «или голову сложу, или вырву из его лап милую жену». «Тогда возьми мое перо», — говорит царь Воронов. «Если совсем плохо придется, дунь на перо и скажи: гори ясным пламенем, синим огнем. Прилечу к тебе на помощь и войско приведу, 7000 воронов». «Спасибо тебе», — сказал царевич. Поцеловал сестру, обнял царя Воронов и отправился дальше. Еще глуше места пошли, вершины выше, ущелье темнее. И вот над двумя уступами увидел царевич высится замок с квадратными башнями. Повернул коня, подъехал к тому замку, а навстречу ему средняя сестра выбежала. Что тут радости было? Узнал царевич, что взял ее в жены царь Соколов, что хорошо ей живется. Скоро и сам царь Соколов домой вернулся.
Сестра брата спрятала, принялась мужа спрашивать, где летал, что видал. Летал высоко, смотрел далеко. Видел всадника на коне, что к нашему замку подъехал. Не таи, жена, говори, кто таков. Если бы братья мои пожаловали, что бы ты сделал? Старшего и среднего с утеса бы столкнул, а младшего рядом с собой бы посадил. Привела сестра брата, за стол усадила. Смотрит царевич, хорош муж у старшей сестры, а этот еще лучше. Взгляд соколиный, плащ из соколиных перьев, с широких плеч до полу спадает. За пиром, за беседой все царевич рассказал. «Ох, непростое ты дело затеял», — сказал царь Соколов. «И я с башчеликом бился, 2 суток сражался, а победы не добыл. Будто заколдованный этот башчелик. Возьми лучше из моих кладовых драгоценных каменьев, сколько конь твой снесет, и возвращайся домой». Но царевич на своем стоит. Погостевал и распрощался по-доброму с сестрой и ее мужем. Снова в путь пустился. За поясом у него теперь 2 пера. Одно вороново, другое соколово. Едет царевич и думает: 2 сестер повидал, значит и 3-ю не миную. Поднялся на горный перевал. Тучи далеко внизу уходят, над головой небо ясное. Тут и увидел Орлиный замок, где жила его младшая любимая сестра. Она его издали с крепостной башни приметила. Вместе с мужем царем Орлов встречать вышла. Пожил, попировал у них царевич и прощаться начал. Царь Орлов его удерживает. Знаю я башчелика. Живет он в глубоком ущелье. Как спустишься с перевала, так и начнутся его владения. Сам я силой с ним мерился. Да не берет его ни меч, ни стрела, ни крепкий клюв, ни острый коготь. Будто и нет на него смерти. Верно, спрятана она где-то, и пока той тайны не вызнаешь, не победить его. Лучше оставайся с нами. А сестра-красавица обхватила его белыми руками, обнимает, не отпускает. Но царевич свое твердит. Сам я злодея выпустил, а он жену мою унес. Моя вина, мой и ответ. Ну что ж, сказал царь Орлов, задуманное исполняй. Вот возьми мое перо, что с ним делать, сам знаешь. Оседлал царевич своего вороного и поехал. Раньше все в гору поднимался, теперь его путь вниз лежит, каменными осыпями, узкими проходами. Вдруг споткнулся его конь, остановился. Глядит царевич, над ним скалистые стены поднимаются, перед ним глубокая пещера. Конь споткнулся, не будет удачи, подумал царевич. А все-таки спешился и вошел в пещеру. Тесный ход миновал и очутился в подземном дворце. Сияют стены самоцветами, хрустальные колонны, высокие своды подпирают. А перед очагом сидит красавица, его дорогая жена, льет горькие слезы, руки ломает. Как увидела царевича, еще горше зарыдала. Муж мой милый, зачем сюда пришел? Страшен и лют башчелик, меня не спасешь и сам погибнешь. Если сделаешь все, как я велю, не страшен нам башчелик. Против женской хитрости и мужской силы и башчелик не устоит. Разведай, где его смерть спрятана, где его погибель таится. Высохли слезы у королевны, спрятала она мужа,
поджидает Башчелика. Недолго и ждала. Скоро он домой пожаловал. Накормила она его, напоила, положила голову его себе на колени, гладит по волосам и приговаривает: «Господин и повелитель мой, много у тебя силы, но врагов еще больше. Как бы они тебя не одолели. Не бойся, в мече моя сила, а никто еще из рук его не выбивал». Взяла королевна меч и поцеловала. Засмеялся Башчелик. «Неправду я сказал. Сила моя в копье. Я в бою его крепко держу». Королевна отстегнула шелковый узорчатый поясок и обвила им копье. «Вижу, вижу, дорогая, что любишь ты меня. Никому не открывал я свою тайну. Тебе одной открою. Того поразить можно, кто свою жизнь и смерть при себе носит. А моя смерть хитро спрятана. На вершине горы, что над нами взмается, есть нора, а в норе лисица. В сердце лисицы утка, а в утке хорек, а в том хорьке моя смерть». Царевич в потайном углу все слышал, все запомнил. Под конец не смог удержаться, ахнул от радости. Тут Башчелик вскочил, королевну оттолкнул и закричал страшным голосом: «С тобой, изменница, я после расправлюсь, а сейчас этим глупцом займусь. Выходи на бой, царевич. Раньше, чем ты до моей смерти доберешься, я тебя как комара прихлопну». Вышли они из пещеры, обнажили мечи. Сталь о сталь звенит, искры летят. То один наступает, то другой, ни один верх взять не может. Наконец изловчился Башчелик и выбил из рук меч у царевича, а свой ему в грудь вонзил. Упал царевич на землю, чует, последние минуты приходят. Башчелик ему говорит: «Одну жизнь из тех, что тебе подарил, я у тебя отнял. 2 еще остались. Вставай, дальше бейся». Поднялся царевич, за копье схватился. Теперь оба копьями бьются. Один другого поразить старается. Царевич ударит, стальной наконечник будто от камня отскочит. Башчелик копьем царевича достанет. У того алая кровь из ран струится. Обессилел царевич, упал, а голос Башчелика над ним гремит: «Вот и 2-я одаренная жизнь кончилась. Зато 3-я осталась», — крикнул царевич и бросился на Башчелика. Меч в стороне лежит не достать, копье сломано, но есть еще сила в руках. Схватились в рукопашную, сжимают друг друга в лютых объятиях так, что кости трещат. Гнут к земле, снова распрямляются. Долго бились, времени счет потеряли. Начал слабеть царевич, иссякла его мощь. Схватил Башчелик его за горло, под себя подмял. «Эх, — говорит, — жаль, что не могу тебя прикончить. 3-ю даренную жизнь у тебя отнимаю. Теперь береги ту, что от матери при рождении получил. Вставай, опять будем биться». Не сразу царевич сумел подняться. Потом встал, шатаясь, выхватил из-за пояса 3 заветных пера и прошептал: «Горите ясным огнем, синим пламенем». Вспыхнули перья, как царевич приказал, а Башчелик это увидел и взревел так, что эхо раскатилось по горам, лавины с вершин сорвались, горные потоки вспенились. Налетел он на царевича, размахнулся мечом и разрубил его пополам. В этот миг потемнел ясный день. Солнце 3 черными тучами закрылось.
Это 3 обещанных крылатых войска летят на помощь, да поздно. Лежит царевич бездыханный. Королевна из подземного дворца выбежала, рыдает, причитает, мужа оплакивает. А Баш-Челик, увидев несметную силу, что на его войной идет, так подумал: убить не убьют, да и я их не одолею. Лучше спрячусь в пещеру, скалой вход привалю, там они меня не достанут. И кинулся в пещеру, да так спешил, что прекрасную королевну позабыл с собой унести. Отделились от пернатых туч царь воронов, царь соколов, да орлиный царь. Увидели мертвого царевича, закликотали горестно. Тут королевна сказала им: «Братья мои названы, отомстите за моего мужа. Пусть сгниет Баш-Челик, чтобы духу его злого на земле не осталось». И поведала им Баш-Челикову тайну, что от него самого вызнала. «Отомстим», поклялись затья в один голос. Крылатому воинству своему велели выход из пещеры стеречь, а сами поднялись вровень с самыми высокими вершинами. Осмотрел все кругом ворон, никого ничего не увидел. Тогда взвылся сокол еще выше, повис на широких крыльях посередине между небом и землей и зорким глазом все вокруг окинул, да ничего никого не увидел. Тут взмахнул орел могучими крыльями, взлетел к самому солнцу и оттуда на землю посмотрел. Сразу приметил на вершины горы лисицу, что меж кустов притаилась, сложил крылья и пал камнем вниз. Острыми когтями схватил он лисицу и вырвал из ее груди сердце. А из сердца лисицы шестикрылая утка вылетела, низко над землей понеслась. Да сокол ее мигом настиг и растерзал. Упала шестикрылая утка, выскочил из ее груди хорек и хотел было в норку юркнуть, да не успел. Ворон на него кинулся, расклевал крепким клювом. Где черная кровь хорька пролилась, пробился родник с прозрачной водой. «Вот, братья, тайна тайн Баш-Челика», — сказал мудрый ворон. «Это живая вода, которую Баш-Челик от всех скрывал». Все 3 царя птиц набрали в клювы воды и вернулись к пещере. Омыли той водой царевича, и вскочил он на ноги еще сильнее и красивее, чем прежде. «Где ты, Баш-Челик?» — закричал он. «Выходи, будем биться!» Зашевелилась скала, что вход в пещеру запирала. Отвалились и с грохотом рухнула вниз. А из пещеры выполз умирающий Баш-Челик. Забился в злых корчах, свился ровно змея и издох. На радостях пировали у орлиного царя, потом у царя соколов, потом у царя воронов, а самый веселый пир задал король, когда царевич вернулся сам и любимую его дочь с собой привез. На том пиру и братья царевича со своими женами гостевали, доблесть младшего брата славили.